Вот. Да, очень сложно. Я могу сказать, задать встречный вопрос. Как вы контролируете расходы уже? Я могу точно сказать, для того, чтобы понять, надо хотя бы один раз прочитать закон ОСББ, там 12 страниц, и не знаю, ничего сложного. Все доступным человеческим языком написано. Я вас услышал, я отвечаю. Я вас услышал, я вам отвечаю хотели отметить этот вопрос, достаточно прочитать хотя бы один раз закон. А теперь, я, да, теперь в законе и в статуте, который вы примете, я надеюсь, там четко прописано, избирается орган управления. Орган управления – это правление, выконавчий орган, и ревизионная комиссия, контролирующая. Если хотя бы вы имеете, хотя бы маломальские правление и э, ревизионную комиссию, практически не является. Почему? Ага. Я могу объяснить, потому что -то, -то я на да? сам состав составляю, да? И если взяли весь кашторы на год примерно, да, и распределить его по статьям расходов, да, то вы вообще легко контролируете за каждым месяцем, если получать хотя бы в экзале таблицу расходов. В сфере услуг от 50 до 70% процентов это заработная плата. Поэтому если взять в силу, я условно, взять, допустим, миллион гривен у вас бюджет на год в СББ, то примерно 600-650 800 700 тысяч это будет заработная плата. Причем заработная плата, вы можете штатное расписание, будете на общем собрании, поскольку у вас... Общее собрание является высшим органом законодателем вашего mm -hmm. э, ваше юридического лица. Mm -hmm. Вы можете вам, управление будет как исполнительный орган, предоставлять штатное расписание, где четко вы выделите. То есть сколько председатель получает, сколько получает там бухгалтер, сколько получает дворник. Mm -hmm. mm -hmm. А сколько вы получаете? Если, на полный, вы берете э, э, дом свой на mm -hmm. полный цикл обслуживания. Mm -hmm. И этих всех людей вы можете четко посмотреть. И ревизионная комиссия всего лишь должна проверить ведомость. Вы техническим так паспортом вот, пришли сюда. Примерно до 700, ну, да? 650 тысяч это будет заработная плата. На, на налогах не Это 70%, все, что мы платим, а это за оплату в У меня э, Я закончу. Я 8. говорю, что технический а, паспорт на квартиру не полноценен, пока не будет технического паспорта на долг и привязки к земле. У вас долг нет. Поэтому ваша квартира очень интересна. Освещение мест и больше ничего. Я живу в доме Узбекистана. Новый дом. Никакого контроля. Никакого контроля. Ни суд, ни прокуратура не занимается. А люди тут, не ходят и не платят. И, не, и мы сейчас, мы, если продавать квартиру, мы не сможем ни продать, ни купить ничего. Вникайте в этот вопрос. Вникайте ведут как стадо на заклане. А это краны, это ремонтный фонд, это моющие средства, это жва, ремедные и так далее. Депутат Киевсовета, Совета, который сам голова УСББ, голова УСН, и вот эту сказку рассказывает. А у моих друзей вообще в УСББ?

правильно предприятие ваше развивается, то вы должны нанять аудит. А, да. а если вы хотите понять, как расходуются а ваши... И куда да. они входят? Вам а нужна ревизия финансового качественного людей. Но я вам скажу, что вашим предприятиям нанимать ревизор. Ну, блондинки, что ты и, хочешь. Три да человека, юрист, юрист должен, нет, юрист должен нет, проверить нет, решение нет, правления соответственно законом. Решение соответствует за, решение правления закону И все это видно прозрачно. Ревизия проводится, я вам скажу, меньше, за оценить. Это в моем гораздо больше, чем вашего уровня. А у меня тоже большой опыт. Поэтому на самом деле там что сложно увидеть? Может ли строительный эксперт нужен привлекаться для того, чтобы оценить, а правильно ли смену составили по ремонту. На самом деле там ничего сложно увидеть. Вы знаете, ведь у нас процентов 20. Нормально. существует. Как же да, не живут? Нормально. не же, нормации, не но живут Ну, пока они этот уровень не догоняют. Который Которые, через домовые комитеты должны перезасновываться.